Сборка комплекта для сцеживания. Первое. Взяв белый клапан, вставьте его внутрь воронки для сцеживания. Взяв контейнер для сцеживания молока, присоедините его к воронке круговыми движениями по резьбе. Второе. Вставьте в воронку силиконовую мембрану гладкой стороной наружу и плотно прижмите ее. Третье. Соедините центральную отметку на зеленой крышке с отметкой на воронке и осторожно поверните крышку на полсантиметра вправо. Комплект для сцеживания готов к использованию.